Наш обед с ним. Так, дочке сообщи, скажи, была. Да, она да. будет звонить. Она насчет будет книг звонить. Я скажу тебе. На бумажке напишу. Телефон. Спасибо, Христос. Ой, как хорошо, поверили быстро. Я уже знаю, что книга будет. Придет время, когда вспомним каждый день. Вы как метеор кушаете. Да. Я торопился скорее показать. Придет время, когда изобилие кончится, ни крошки хлеба не будет. Как будем-то отосковать? А сегодня, пожалуйста, одних тарелок тут. Базар целый. Это что? Вот здесь тут, не знаю. 113. Видел небо в день воскресный он, лился глаз к нему небесный, как орган, то был Альфа и Омега. Царь Бессония в числе, это царь царей, кто был в царских одеяниях сам Христос, кто томился в Гефсимании полный звезд, кто была твоя мега. Ты поешь, хочешь петь? Подсоединяйся к ним. Я потом пою, я знаю стих. А закон открыта книга. По книге, иди. Книга. Показалась с той стороны. Лена, пусти-ка ее. Давай. Не бойся, так жалея зазвучал голос тот, что в Галилее он слыхал. То был Альфа и Омега, царь Бессония, Чеснега, царь царей. Я был мертв, но труд победный совершил. Я и первый, и последний год я жил. Кто был Альфа и Омега, царь Бессония, ярче снега, царь царей. Ключ от ада и гробницы у меня, я и звезд моей десницы силен я. Кто был Альфа и Омега, царь Бессония, ярче снега, царь царей. Да, он царственной одежде в красоте, любит смертных, как и прежде в нищете. То был Альфа и Омега, царь Бессония, ярче снега, царь царей. Хватит бубнить. Бубен. Так, Василий Николаевич, ты хорошо поешь, иди пой с ребятами. У него слух есть и голос есть. Иди. Ну давай, давай, он скромничает. Давай, давай, тащи его. Ну иди пой. Я не знаю, под каким номером, но поищи по оглавлению, давайте споем. Да сейчас спою. Я блуждал без тебя, мой Создатель, жил, как многие, лишь для себя. Сердце зла сорняки только зрели, никого никогда не любя, жил без света. Пересядь с ним, ей показывай, где пальцем води там, чтобы она могла считать.
жил бы светлый, и стани, и цели. Но ты в сердце мое постучал. Я открыл, наступило прозренье, ты как блудного сына причал. Все прощая мои сомнения. Отдай ему книжку, а ты иди сюда. Ты как блудного сына вот так вот, поснимай пока. Сюда туда руку. Я пойду за эти. Мои согрешения. Не держал благодарных я слез, свою душу Христу посвящая, и узнал я, как любит Христос, как пришедших к Нему Он прощает. И узнал я, как любит Христос, как пришедших к Нему Он прощает. 1906, есть на небе город. В небе город, чудный город света, там любви, болезни и печали нет. Там живут святые, там играют гусли, воздавая славу Господу Иисусу. Болезни там нет, не гаснет там свет. Иерусалим, Иерусалим, там вечно живут, там песни поют. Иерусалим, Иерусалим, ты город живых, ты город святых. Иерусалим, тебе я стремлюсь, с тобой я сольюсь. Иерусалим, золотом обложен город мой прекрасный, лишь с тобой, Иерусалим, вечно буду счастлив. Жизнь мою преобразил здесь земной долине, чтобы мне покой найти в Иерусалиме. Болезней там нет, не гаснет там свет. Иерусалим, Иерусалим, там вечно живут, там песни поют. Иерусалим, Иерусалим, ты город живых, ты город святых. Иерусалим, тебя я стремлюсь, с тобой я сольюсь. Иерусалим. Братья мои, сестры, когда мы будем вместе воспевать Иисусу радостные песни, так давайте на земле вместе славить Бога, чтоб светлее стала нам в небеса дорога. Болезни там нет, не гаснет там свет. Иерусалим, Иерусалим, там вечно живут, там песни поют. Иерусалим, Иерусалим, ты город живых, ты город святых. Иерусалим, тебе я стремлюсь, с тобой я сольюсь. Иерусалим. Я смотрел, как взрослые где-то летом по 25 евреи поют. Иерусалим, Иерусалим, там они. Иерусалим. А для нас Иерусалим, это не реально. Тихо, тихо. Все, давай, поедем. Спаси Христос. Нет, они не будут смеяться. Иерусалим. Нет, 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 это вот сухой. А, так давайте 99-й, мы так и не спели. Мы по заказу сейчас, давайте 99-й. Его имя чудное. А вы вот тряпкой вытираете зря. Ворсинки остаются хуже. А вы так боком. Продаются специально боком, ставят посуду, и стекает, и все. Ему имя чудный, вечный и святой. В день великий судный, в день великий
подсудный, будет он судьей, будет он судьей. В день великий судный, в день великий судный, будет он судьей. Ему имя славный, ему имя славный, образ божества. Царь небесдержавный, царь небесдержавный, ангелов глава, ангелов глава. Царь небесдержавный, царь небесдержавный, ангелов глава. Ему имя слово, ему имя слово, слово вечный Бог. Без него покрова, без его покрова, жив бы жить не мог, жив бы жить не мог. Без его покрова, без его покрова, мир бы жить не мог. Ему имя верный, ему имя верный, вождь, мудрец, пророк. Он в любви безмерной, он в любви безмерной, нас из тьмы извлек. Нас из тьмы извлек. Он в любви безмерной, он в любви безмерной, нас из тьмы извлек. Ему имя нежный, ему имя нежный, пастырь Божьих стад. Океан безбрежный, океан безбрежный, милости отрад, милости отрад. Океан безбрежный, океан безбрежный, милости отрад. Он первосвященник, он первосвященник, мощный и благой. Грешный миропленник, грешный миропленник, в нем нашел покой, в нем нашел покой. Грешный миропленник, грешный миропленник, в нем нашел покой. Не торопитесь. Он советник дивный, он советник дивный, людям час не взор. И на зов призывный, и на зов призывный, он тот час идет, он тот час идет. И на зов призывный, и на зов призывный, он тот час идет. Он лаза святая, он лаза святая своего отца, велел возрастая, льнут к нему сердца, льнут к нему сердца. Вере возрастая, вере возрастая, льнут к нему сердца. Еще первый. Ему имя чудный, ему имя чудный, вечный и святой. В день великий судный, в день великий судный, будет он судьей, будет он судьей. День великий судный, день великий судный, будет он судьей. Так, за стол. Поксай там убирают пока. Половина уже сухо, вытерьте. Сухо, вытерьте. Все сухо. Садитесь, со времени уже много. Так, все, молитесь. Если вы... Нет, сейчас Володя камеру включит. Воскресли. И... Горня. Колосином. Колосином поставлен третий голова. Колосином. Да, Колосином. Я как бы небесный, утешитель души истины, и живи здесь, и вся исполняй сокровища благих, и жизни подателю приди, селися мы, и очисти мы от всякие скверны, и спаси мажи души наша. Отец наш Небесный, молим Тебе именем Господа нашего Иисуса Христа, благословить это наше собрание, собрание, занятие по Слову Твоему Святому. Даруй, Господи, нам, услышав слова Твои, принять их, сохранить в сердце своем, как
все любящие тебя хранили, все слова твои, все образы твои, все чувства твои в сердце своем и передали нам. Даруй, Господи, чтобы еще многие люди узнали о том, каков ты благой, каков ты добрый, наш Господь и Иегова. Слава тебе за все, Отец и Святой Дух. Аминь. Аминь.